Somebody won't me the Что хочу сказать, ребята? КВХ в говнище, в полной срате. Сегодня 2 июня. Продолжается нерестовая кампания. Мы приезжаем на КВХ, люди ловят рыбу. Причем те люди, которые обычно во всех пабликах кричат, что промысловики, гандоны, все вокруг гандоны, и тем не менее рыбаки-любители на кайфовых дорогих лодках с хорошими спиннингами, вот с такими мониторами для их лотов херячат рыбу. Просто стоят на джих спокойно, никого не боятся, тупо ловят рыбу. Каких-то контролирующих органов нет. Ни на, на воде никого нет. Когда мы к ним подошли, они были очень сильно удивлены. Что вообще к ним кто-то подошел и о чем-то заговорил, и как-то что-то э, попытался сделать. Да? Но здесь проблема не только в том, что рыбинспекция они выполняет свои функции. Полиция херит на это все. Пограничники забивают, хотя это прикордонная зона. Это прикордонная зона, это заповедник. Это то место, там, где, блин, не рестится рыба. У них у всех чаще всего есть такая отмазка, как у нас лист. У нас лист от высокопосадовца. Вот такого потужного дядьки, который обычно говорит, знаете, слово из трех букв, из трех букв. Так вот, это слово «увы». И сегодня для этих рыбалок было тоже «увы». Порешать не получилось, хотя они всячески пытались. Сначала они просто там, там ну, мы не знали, траля-ля, -ля, тра -ля, ля ну, сами все посмотрите, и все, вы все, вы, все видели. Потом дошло до «давайте как-то порешаем». Вот сегодня порешать не получилось. Вам тут ну я серьезно, ну нет один за корабль. Никто да? не Никто не давал? Никто не, давал? Да. Да, кто не поехал на корабле? Ну, а что на корабле? Почекайте, там люди вроде кажут, что там с штрафом можно обойтись. А... Сейчас я разговариваю. Вы не знали про заборону выхода на воду, но вы знаете, что можно обойти штрафом? Да. Покажи, серьезно? Штраф, да. Конечно. Ну, 850 гривен <свят> штраф. Да. Ну, и лодки получается на потребы засыл. Ну, позвонить люди никого не пускал, и ему сам все скажешь. Ну я же говорю, ну уточни. Ой. Кто давал а? Ну я серьезно, ну я задавал уже кто? Сейчас, я не могу сказать, потому что просто вот так. Что неправильно. Ну что неправильно, правильно? же за Да? Я вам много сказал? Давайте, тогда за нами, до военных. С <по> ними будете принимать решение ну вот такая у нас ситуация получается что один катер второй катер ничего не знают все наверное забыли но тем не менее рыбу ловят вопрос хотят решать по отношению к другим другому рыбацкому сословию конечно ну полный трешняк и это просто это не единичный случай вот они сами рассказывают, что час назад здесь было лодок полный трэш. Я хочу напомнить, что мы находимся, во-первых, в Прикордонии. Здесь вот так, если по дать, то будет где-то километров 20 и Беларусь. И люди спокойно выходят, рыбачат. И кто-то же их выпускает. Какие-то органы их выпускают. Спостерігаємо далі. Доброго дня! Вас вітає управління авіації поліційна водія. Хто вам дозволяв воду? Хто вам на воду? никто. Тогда мы лодку вашу забираем на потребу силу. Если у вас нет дозвола на выход на воду, окей? Ну, Бог, скажите, что за воду. Но я серьезно говорю. Никто не давал? вас до берега доставляют? Да. Ну, вас не доставляют. Вы в Сейчас она перебила до корабля, там комендант, и лодка перебила на потребу заселения. Вы знаете про заборону выхода на воду, правильно? Ну, да. ну так, что вы вышли? С кем-то же по-любому общались. Ну, я не с кем -то. А ну, с какой что? базы а, вы а, выходили? А, нету, доди, доди, доди. Ну, там та самая ситуация. Ну, ну, а ну, с какой базы вышли? Ну, а как а, база называется? А? Дом, возраста, да. А, вы вот. вот со своего причала, вот. да? круто. Мы Если кто-то предупреждал или разрешал, мы выживем. Давайте Братан, нерест у нас до какого числа идет? Вот если даже не предупреждать, если, допустим, ты не знаешь, что в стране война идет два года, да? Ну, если вот никто даже об этом не говорил, то, ну, ты же рыбачишь и, по судя по лодки и амуниции не первый год, блин. Ты же прекрасно понимаешь, что обычно там до 10-16 заборона не рестовая. Сегодня у нас второе. Ну, как бы, блин. Мы их отправили до Веськовых. Вот. Если хотят, они, как они говорят, мы помогаем ЗСУ, бла-бла-бла, бла-бла-бла. Ну, мы им предложили прийти, поехать к Веськовым, просто отдать свои лодки в, для ЗСУ. Бо на водоеме таком, как КВХ, их лодки очень бы даже пригодились. Так вот, вот это большинство проблем у нас идет от того, что сильно умные, сильно модные, сильно блатные люди под названием мы, рыбаки-любители, элита, блин, я не знаю, как их называть, всех остальных рыбаков просто ставят вот нам на похуях. Мы взяли себе лист, мы его купили, мы его как-то каким-то чудным образом приобрели, но он есть. И по этому листу вся людина может находиться на, данному, на, данной, на данной водой. Но в этом листу не сказано, что да, ця людина может ловить там рыбу, да еще и в нерест. Но ежели тебе дали это письмо, если ты его каким-то чудом выбил для того, чтобы это сделать на благо нашей страны, для помощи военным, проводить какие-то там движения, манипуляции, неважно что, но вы, вас выделили в помощь военным. Так какого хера ты там стоишь со спиннингом? И в лодке ни одного веськового. В лодке стоит, блин, закусочка, там под сидушечкой спрятана чекушечка. И мы стоим, просто красиво отдыхаем, потому что лето, потому что воскресенье и потому что мне жизнь в кайф. А потом во всех пабликах вы орете, блин. Рыбинспекция, гандоны, полиция, гандоны, блин. Промысловики, гандоны. Все вокруг браконьеры, гандоны. Да, я это вот... В большинстве случаев, да, так оно и есть. И так получается, что есть небольшая группа в лице авиации и полиции на воде, с кем вы не можете порешать. Есть еще какие-то люди, да, с кем вы не можете порешать. Те, те люди, которым не байду же то, что, что происходит вот тут у нас на водоемах. И у вас начинаются вот эти вот все траблы. Начинаются звонки там через генералов, через, блин, еще каких-то министров. Да похер на это все, ребят. Вы не правы. Вы конкретно, бляха, не правы. И это вот тут, тут блядь, аж щимит. Ну, реально щимит. Потому что когда ты чем-то там занимаешься, и приезжают вот такие вот финтиперсовые чуваки, то потому что я так захотел. Потому что я, блядь, устал. И я хочу пойти отдыхать. Вам самим, блядь, посмотрите все на свой лист от того потушного дядьки. И я больше чем уверен, что той потужный дядька, когда узнается, что вы, как вы выкористовываете оцю, вот эту вот эти листы, то вас выебут и высушат, блин. И тех, которые вам просто так пораздавали эти письма, для того, чтобы вы просто тупо ходили и фанились в свою кайф, вы живете в свой кайф, то, ну, кирдык, надеюсь, настанет всем. Потому что это просто несправедливо. Почему 99% рыбаков-любителей, блин, понимают это, что нельзя на воду? А вы этого не понимаете, что, сука, идет нерест, блядь. Идет нерест. Ну. А вам похер, вы мчитесь, блин. С других областей приезжаете, блин. Я там с Павлограда, я там еще откуда-то, блядь. И просто забиваете, пользуетесь, блин, тем, что вы можете это сделать. Ну, это, это по чмошному, ребят, реально. Это по чмошному что хочется сказать инспекции, сказать водной полиции, которая там должна охранять эту всю канитель, сказать этим погранцам, чуваки, а как так получается? Вы все в схеме или что? То, что инспекция в теме, мы это и так понимаем. Один и два ляма ежемесячно туда уходит. Именно, наверное, поэтому промысловики, в кавычках, да, живущие в селе Страхолесе могут позволить себе купить мотор 200 на лодку поставить. Все так как-то это, 200 крузак купить в прошлом году. За какой хер? Ни хрена себе подзаработали на рыбке. Крузаки 200, моторы, блин, 200. -ые. Так это ж короли. И как теперь дальше быть? Задумайтесь просто, люди. У нас был один выезд. Один, сегодня, случайный. Вчера был шторм на море. Вчера был, ну, все видели, как первого числа громыхало в Киеве. Просто трэш. И там на море было, э, был шторм. И тем не менее мы сегодня выезжаем. Раз, два, стоят братцы-кролики. Им похую. Они стоят, и им кайфово. Блин. У них поклевки. Мы подъезжали, у него как раз поклевочка была. Так он даже не смыканулся. Он на таком релаксе такой, фу, да, та, ну, нормально, у меня ж все, бля, порешено, сейчас позвоним, все дела. К сожалению, вот это реалии нашей жизни, всех наших водоемов. Это не только КВХ. Это везде так. Просто самая обидная, сука, то, что, блядь, на вас сейчас просто нет времени. И вы, блядь, этим пользуетесь. Вы этим пользуетесь. Ребята, и по возможности мы будем выезжать. И каждого будем снимать, и каждого будем выкладывать, блядь. И страна должна знать вот таких вот, блядь, крутых перцев, которые могут себе позволить выехать в заборону, выехать в нерест, выехать в пограничную зону, просто тупо, блин, побросать спиннинг на лодке. блядь. Вы крутые. Снимаю шляпу. Бай-бай.